перелетаем сегодня в Зимбабве. Самолет несет нас в центр Африки, в Зимбабве, к водопаду Виктория. Как сюда прилетают белые люди. И в следующий раз я Нелечку привезу обязательно на таком аппарате. Наконец! Водопад Виктория! Около Виктории. Высота 170 метров. А вот здесь падение 90 метров. Шум потрясающий, вы его слышите. Вот это стихия. Окей, ну что, где желающие прыгнуть в эту пучину? Вам хочется в эту прыгнуть? Ну давайте. Вон оттуда. И... Где вы? А вот сейчас мы заглянули в преисподнюю. Вот там грешники, там они, там все. Это не дождь, это идет спрей от водопада оттуда. И все. Вот здесь туман поднимается наверх. Вот. Борется со стихией. Это место для грешников. Вот каньон идет дальше, и здесь новый взрыв стихии. Вон там грешники, вон там. И Нелечка сказала, что меня Бог посадит вот туда как раз. Вон там. Вот эта вода течет из Замбии. А мы находимся на Зимбабве. Вот она граница. Вот. А Нелечка убегает в Зимбабве. Бегом, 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 бегом от границы. Контрабандист, ты куда? В джунгли? А дальше каньон идет с глубиной 101 метр, вон увидите. Вот здесь с водопада река Замбези идет. И вот в этом месте завтра будет рафтинг. Желающие вперед, и мы пойдем по этому каньону. Ну вот уже и полная лодка. А вот здесь граница Замбии, мост и Замбези. Там, кажется, собирается прыгать кто-то вниз с этого моста. Вот отсюда. Вот она, веревка, на которой он будет висеть. Поедем, красотка, кататься? С удовольствием с тобой. Пароход прекрасный. Вот и по Замбези пойдем, пойдем, пойдем. Роджер уже поднят. Сейчас отплываем. Поехали по Замбези, но не на плотах пока, а на очень удобном Титанике. Как Титаник вообще очень удобное судно. История уже знает это.
И плывет моя Нелечка по Замбези среди крокодилов и пьет белое вино, а мне не разрешают. Вот и капитан смотрит, куда мы плывем. А корабль наш шлеп, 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 шлеп. И назвала его Нелечка Титаником. Этот огромный, мощнейший корабль. Вот теперь видно. Вот теперь видно. Это ты думаешь, он с женой плавает? Ой, и ребенок. Да. Вон еще, ты посмотри, здесь целая компания, вон же еще. Вот она вся семья. Вот он, папа и мама. Так все-таки кто это? Бегемоты, крокодилы или кто? Это я. А то были все-таки бегемоты или гипопотамы. Одна фамилия. Одна фамилия? Там и бегемот, и там тоже. Вот он вылез. Слушай, за такое позирование, такой огромный пасть гипопотаму надо налить белого вина. Тем более, что вино прекрасное. А вот и жираф. Вот он, жираф. Жираф. Ну ты еще крокодила видишь? Пока нет? Ну сейчас будут. Вот он, маленький крокодил, совсем к нам приплыл. Ой, молодец, а то мы тебя так долго ждали. И позирует ему ничего, ему прекрасно, хорошо. Голливудка. О. Ну вот и ничего не боится, рядом стоит, ничего не боится. Вот на наш Титаник напирает огромный броненосец. Но, слава богу, разошлись. Замбези широкая река. Итак, первая ночь в Зимбабве. Это наш номер. А пока я вышел отсюда, бабуны, то бишь 6 обезьян, запрыгнули в комнату, значит, украли все печенье и конфеты, а когда Нелечка вышла и стала их выгонять, они стали ей также хлопать, пугать ее, чтобы она их не трогала. Нет, ну я хлопала в ладоши как-то, чтобы их испугать. И говорила, а ну-ка идите отсюда, и в ладоши хлопала. А они остановились, прыгали на месте и тоже хлопали в ладоши. И пугали тебя. Кто испугался сильнее этого. Да. Вот напротив джунгли, саванна, трудно сказать, но это абсолютно дикая природа. Каждый из нас должен спать под своей москитной сеткой. Вот такая экзотика. Добавь духу, а то дух. Ну как тебе вид из окна? Не, это уже не окно, а из лоджии. Замечательно. Дикая природа совершенно не чувствуется, чтобы там кто-то ходил когда-нибудь. А ты знаешь, мы сейчас... люди, да? Но мы сейчас выехали, буквально козочки рядом здесь совсем бегают. Да, ну здесь и гиены я утром сегодня видела. И гиен видела, да? Гиены вот вокруг озерца вот этого вот. Они к тому озеру на водопад ходят. На водопой. Потрясающий вид на саванну. Вообще для меня неожиданно, что в середине лета саванна такая зеленая. Прямо лазурная зелень. Вот она, дикая саванна.
На саванну спустилась ночь. Сидим в ресторане. И вот все смотрят на появившегося слона. А ты видишь слона? Все видят, и я вижу. Я даже Вот здесь подсвечено, и вон там бродит слон. Мы в национальном парке Хванга. Потрясающая дорога, но, к сожалению, плохая погода. Папочка. Посмотри, какие хорошенькие, Володь. Хороший? Ой, красавчики какие, это же... Так мы в парке, национальном парке. Вот здесь антилопы. Сейчас вы увидите. Будут прекрасные антилопы. Экскурсия для двоих чудесна. Окей. I'm the mama. Yeah, I think so. They're all following you. 14 pieces. Okay. Oh, it's lovely. Вон целое стадо зебр And impala. и импала. They stay together. This. Тигра увидеть не удалось, но результаты его деятельности, вот они налицо. Давай в машину, а то от тебя. Большой. Заходи в машину, а то от тебя то же самое останется. Я боюсь. До свидания, Зимбабве.